Мітинг сьогодні зустрічав депутатів міської ради. Перед сесією зібралися активісти і прихильники Кримчуцької громадської організації Майдан. Основна мета пікета мітинга – зняття із посади секретаря міської ради Василя Євка. У нас вже є готові стріми. Тому, будь ласка, покажіть стрім. подойдем к главе фракции Батькивщины, Евгений Николаевич. Как вы считаете, нужно ли ликвидировать районные в городе Советы? Вчера мы собирались расширенным заседанием фракции, были депутаты городского совета и районных советов. И мы выработали нашу совместную позицию по этому поводу. Мы считаем, что органы районных советов надо оставить, потому что это единственная такая самая низкая ветвь сотрудничества народа с органами государственной власти, с органами власти на местах. Поэтому, используя тот опыт, который есть у нас сейчас за рубежом, вот мы были в Польше, там это насколько хорошо развито, что там у них даже придомовые комитеты есть И, то есть вот это вот э, сотрудничество народа с э, органами власти именно на уровне районных рад я считаю это целесообразно а по поводу этой истерики, что это требует каких-то больших колоссальных затрат бюджета, это все ерунда мы посчитали, все это обходится в городу 50 тысяч гривен в вот. год сейчас говорить об этом, это стоит только э, э, сумма затрат равняется сумме тех бумаг, которые Получают депутаты. А если это все еще в электронном виде будет, то и, и этого не будет. Поэтому я тут вообще никаких проблем не вижу. Вижу эту истерику надуманную и совершенно используется ли, лишь для того, чтобы показать каким-то нашим силам о а, своей значимости, не более не менее. Скажите, пожалуйста, фракция Батьковщина поддерживает смену секретаря городского совета с, э, господина Эткана, с Спожовый Дук, который является членом фракции Батьківщина. Ну, судя по тем политическим преобразованиям, которые прошли, в в стране и в городе. То естественно так. Но из этических соображений мы считаем сейчас это не стоит обсуждать, поскольку человека нет и за его спиной говорить о том, что уходить ему или не уходить. Я думаю, Василий Михайлович, когда выйдет с отпуска, естественно, он сам примет какое-то решение и это будет его решение. Ну и мы уже, исходя из той ситуации, будем... Ну никаких охот на ведьм мы открывать не будем. Это однозначно. Скажите, Это пожалуйста, как вы лично оцениваете работу секретаря городского совета? Очень и... хорошо и положительно. Как вы считаете, влияет ли он в принципе на какие-либо там кадровые назначения или управленческие решения? Да. Василий Михайлович по складу своему характера, как человек, которого я знаю уже очень и очень давно, является человеком далеко аполитичным. Он занимается именно той работой, которая ему предначертана обязанность Секретарями с рады то есть взаимодействие с депутатами Горсовета, э, назначение э, э, по, рассмотрение вопросов на сессии, порядок идеальной сессии, и все, что связано с этим. Поэтому я бы не стал тут политизировать и, и, и какие-то демонизировать э, личность Василия Михайловича и его должность по поводу этого. Поэтому я думаю, мы к этому вопросу, безусловно, вернемся. Я думаю, что это будет на следующей сессии Горсовета. и никаких бы тут э, каких-то волн, бурю стаканей я бы тут не делал. То есть я тут тоже не особо проблем не вижу. Скажите, пожалуйста, какие-либо кадровые решения в связи с предстоящей иллюстрацией, возможные да, в нашей стране, вы как глава фракции Батьковщина, видите ли... В, в рамках горсовета начальника управления, заместителя и среднего командного звена, так Я называют. понял вопрос. Я скажу, что все эти назначения, ротации, они уже произошли. Я не буду о них говорить. Вы это прекрасно сами видели, да? Поэтому я считаю, что есть команда, есть мэр, который взял на себя ответственность и политическую, и экономическую в городе, и его право подбирать тех людей, за которых он отвечает. Я считаю, сейчас тоже не, не сильно уместно тут в связи с последними событиями указывать мэру кого назначать, кому не назначать и э, более прискорно, что эти назначения еще э, идут согласовываются на майдане. Вы понимаете, уже в государстве мы увидели, что такое назначение с майдана. То есть люди в первую очередь должны быть профессионалами и должны и присутствовать фактор моральности при любом назначении. Я думаю, что это сбалансировано и мэр этим занимается, и он занимается и городом, и политикой, и экономикой, и все остальное, поэтому ему решать и я думаю, мы в этом плане его поддержим. Спасибо. Все, спасибо. Я все-таки так и не понял, а что люди пришли, что-то за район? Витинговать за район. А, да. за район. Ну, мы видели сейчас, да, и мнение главы фракции Батьковщина. Да. Мы в видели разные совет. мнения. Сегодня здесь, там... Пойдемте еще походим по околицам. Я думаю, Но что самое интересное именно происходит именно там. Именно там, да. Несоизмеримо больше людей, которые пришли голосовать за районы, а не за их расформирование. И, собственно, выносят этот вопрос. Ну на... и мы видели, Конечно, что нет. среди этих людей, которые, в общем-то, пришли за районы, большинство из них это люди.